Добрый день, дорогие друзья. Кто узнает эти обои и узнает нас, в частности меня, вы на канале Реалстроя. Ну, в общем, что, обои, мы уже назвали их «Морозное утро». Вот. Это то, что Петр Васильевич, собственник наш, выбирал. Не знаю, что вы скажете, тут, раз у нас тут куча хейтеров откуда-то нарисовались. И, как сказать, не знаю, конкуренты. Кто это пишет вообще? Я не знаю, ну, значение конкретное слова хейтер. Осень, время Депрессии. Осень. Петр Васильевич, вот тезка, да, собственника, говорит, это осень, это пора депрессий, нужно кидаться грязью обязательно. Вот, не знаю, что скажете вы про эти обои. Мне уже теперь прям уже очень интересно угодить на вкус, как вот именно тех критиков, которые у нас сейчас засели. Некоторые из них писать уже не могут. Мы им сломали карандаш. Да, потому что нельзя плохо отзываться о людях, которые делают свой выбор самостоятельно. Да, можно, ну, сказать, как бы не мой выбор, можно как-нибудь еще ответить, да, ну, более как-то лояльно, я не знаю. Вот, но неуважение вот такое яркое, и причем вульгарное такое, ну, это, в общем, наказуемо, и теперь, ну, теперь вряд ли кто-то будет это писать, потому что у него отняли эту возможность. Вот. Поэтому будьте вежливы, пожалуйста. Вот. Есть вторые обои, которые лично мне очень нравятся. Потом они нравятся Анушу. Он тоже в восторге от этих обоев. Не знаю почему, но мне они тоже очень нравятся. И фактура у них очень интересная. Хотел бы еще сказать по поводу, вот мы сейчас ходим. Вот кое-где, вот кое-где нажимается линолеум, почему паркетная доска, и причем этот звук издает только паркетная доска. Дешевый как бы ламинат, он не скрипит, с ним ничего не происходит. Если сейчас кто-то скажет, что там не убирали и так далее, нет, здесь пылесосили до такой степени, что потом даже немножечко грунтанули. Вот, то есть мы убирали максимально всю пыль, потому что я сказал Анушу и, в общем, ребятам, которые здесь это все делали, я им сказал, чтобы, ну, подготовка была качественная. Это делалось в присутствии прораба. То есть почему именно паркетная доска издает этот звук? Ну, не знаю, может быть, ей просто расходиться надо. Последний раз такую мы стелили доску на Посейдоне. Это было где-то пару лет назад, может, чуть даже больше. Звук был примерно тот же самый, но он потом сам по себе как-то куда-то ушел. Может, из-за того, что походили, может быть, из-за того, что она слежалась. Не знаю, звук ушел, потом ушел. Причем ту доску я укладывал сам. То есть, соответственно, подготовку я сделал, ну, пылесосом максимально. Пылесос лежит этажом выше. То есть, поэтому я могу с уверенностью сказать, что подготовка была сделана. Вот, если кто-то знает, ну, пускай напишет комментарий. Здесь я бы даже послушал, что здесь такое бывает. Может, есть специалисты по укладке именно вот паркетной доски, которые могут что-то рассказать. Так, потолочное освещение ты уже показал. Здесь, опять же, сделана очень такая, ну, необычная, скажем так, геометрия, которая, причем эта геометрия включается как-то, ну, таким образом или вот таким. Здесь я даже не знаю. Это просто на любителя. Наши потолочники обсуждали это все вместе с заказчиком, то есть они это все проектировали вместе. Ничего не могу сказать. В общем, смотрите, вот это выключатели, это Веркел, они называются, по-моему, или жемчуг, или перламутр, что-то такое. По-моему, перламутр. Вот, не знаю, что здесь перламутрового, но вид у них очень классный.
Да нет, там их всего 3 вида. Это рифленый веркел, они есть бронза, есть серебро и есть вот это. То ли жемчуг, то ли я не помню. Ну, на жемчуг очень похоже, да. Рифленый жемчуг, но, по-моему, не знаю. В общем, смотрите, у нас сейчас здесь появилась душевая кабина, уже душевое ограждение. В принципе, душ-кабина царская. Это 1,20 м, по-моему, на метр. То есть, опять же, еще раз хочу отдать должное застройщику. Супер, просто хорошие планировки для санузла. Потому что санузлы реально хорошие, большие. Так, у нас горшок. Горшок у нас, по-моему, если я не ошибаюсь, мы берем Рондо. Обычно, знаете как, когда, да, по-моему, Рондо. Когда мы выбираем чашки, вот именно горшки для инсталляции, в принципе, вот эта модель, она одна из самых вот лаконичных и самых таких прикольных. В ней все аккуратно, безободковый слив, все, кстати. Да, жалко. Ну, вода выключена, ладно. Вот, хотел бы показать, но уже ладно. В общем, смысл в том, что вот эта чашка мне нравится и по форме, и по своей вот натуре такой. Нашли мы здесь в тон прям нашли раковину подвесную. Мне очень нравится, что мы попали прям в цвет. Зеркальце можно включать отсюда, можно от выключателя, то есть здесь вы уже не включите. Вот, можно включать, допустим, этим выключать. Так что здесь, ну, пожалуйста, как угодно. Зеркала бывают разные, поэтому и все разное. То есть кстати, есть один такой еще лайфхак. Когда здесь полочка, не всегда удобно умываться. Поэтому 10 раз подумайте, хотите ли вы со шкафчиком, который будет торчать и перекрывать высотой, перекрывать шкафчик, будет доступ к этому. То есть, когда вы наклоняетесь, получается здесь расстояние это, то есть придется, ну, уже отходить, то есть, ну, есть как бы свое. Я бы сделал вот посюда зеркало. Заляпано будет. Да. Ну, не знаю, ты любитель просто. Будет тебя видно очень хорошо в рост. Так зачем, если здесь будет выйти, вот и здесь будут зеркальные шкафы, зеркальные двери, если хочешь полный рост. Ну да, вот. Да, вот. В общем, последняя рекомендация, это в шкафу надо желательно красить. Вот. Я бы просто взял баночку оксамита, литр за 3 рубля. Вот. Я бы сделал еще просто оксамит для того, чтобы было красивее. Вот. Это моя чистая рекомендация. И для вас это, ну, может быть какой-то маленькая такая подсказочка, которой вы воспользуетесь. В заключение хочу сказать про доверительное управление. То есть, если вам нужно будет следить за вашей квартирой в ваше отсутствие, это мы можем с радостью сделать за очень небольшие деньги. В принципе, простое хранение ключей на экстренный случай будет стоить 2500. Если это будет постоянный уход за квартирой, это будет стоить 7000, плюс проветривание, уборочка, то есть, ну, есть там очень много нюансов, все наполнение я уже говорил и скажу еще раз. И если вы хотите сдавать квартиру, то через нашу компанию за 20% вы покупаете, грубо говоря, бизнес-пакет и сможете спокойно у себя дома получать прибыль с собственной квартиры. В общем, как-то так. Наверное, все. Я с вами прощаюсь. Всего доброго. Пока-пока.